А вот и нет. Зимой, когда мороз и гололедь, в большой берлоге спал большой медведь. А вот и нет. В мороз и гололедицу спала в берлоге бурая медведица. А вот и нет. Зато урча с просонок здесь нежился пушистый медвежонок. А вот и нет. Он убежал в леса. Спала в берлоге рыжая лиса. А вот и нет, лисей в норке спится. Здесь ночевала серая волчица. А вот и нет, волчица по тропинке пошла взглянуть, как спят в берлоге свинки. А вот и нет, им у хозяйки сладко. Дремала здесь веселая лошадка. А вот и нет, она в конюшне спит. В берлоге зимовала рыба кит. А вот и нет, ее там нет, как нет. В большой берлоге спал большой поэт. И впрямь поэта было слишком много. Его могла вместить одна берлога. Ни норка, ни скворечник, ни дупло. Берлога, где уютно и тепло. И если только лапу не сосать, здесь столько книжек можно написать.